Так, я усадила мужа, хочу задать ему пару вопросов, он говорит, только два вопроса. Но я думаю, что на первом месте давайте поговорим об инвестициях, потому что многие спрашивали у меня. Бэйб, давайте лучше поговорим о пенсии, потому что это очень важно, думать о пенсии уже сейчас. И многие ошибочно полагают, что нужно... верить в Social Security, надеяться на Social Security, но муж всегда говорит, там уже денег никаких нет, или даже если будет, это мизерные деньги. You know, I was talking about like retirement, right? A lot of people think that they need to wait for Social Security, you know, benefits or whatever. There is a retirement. How it works? There is a retirement in Social Security, right? There's Social Security, yes, but they say it's going to run out, so да. Maybe... Да, говорят, что Social Security, он говорит, пока, ну вот, how long do you think it's going to take to Social Security to run it out? It could run out in 10 or 20 years, because the government took the money from everybody, and they spent it, and they always overspend, and there's not enough, so... Да, 10-20 лет, он говорит, из Social Security уже денег не останется. So what is another option, you think, to do? The options are to invest your own money. So the government takes your money, regardless, you don't have a choice. They're investing it for you, and they're supposed to pay you back, and they may or may not. So what, if they don't, it's the government, so what can you do? Nothing but complain. What exactly means invest your own money, like swap, open a swap account? Put it into the stock market. There's 50 companies that take your money and invest for you, you pay a small transaction. Да, он говорит, нужно открыть swap account, инвестировать свои деньги и... And then then it's going to be a retirement money. It's retirement, and it's very simple. It just really goes on how long you're going to invest for and what's your risk tolerance. And you just buy a basic mutual fund that trades all the 1,000 top stocks for you. Which one I have? I don't know. You've got a couple. I don't know. Да, у меня тоже есть then, retirement account, но у меня их несколько. If you believe in specific companies, you can invest in them. Or you better off to invest in the top few, like Apple and Microsoft. Coke or Pepsi. So you think Apple and Microsoft is more safe? Yeah. Because он говорит, you're going to think who's going to be around in 20 years. Да, нужно думать, кто будет через 20 лет. Он говорит, например, Apple, Microsoft, Coca-Cola, Coke, Pepsi. Это хорошие. Big, да, как большие какие-то бренды. Or you just invest in an index fund and let the other computer or other people manage your account for you. So, да. Way. Или же index, what means index? Index is it's like automatically traded. It's either somebody manually does it or automatically. Есть автоматические компании. 500 companies. Здесь... They buy a little bit of the top 500. Есть автоматические аккаунты, которые могут сами решать за вас. Секрет заключается в чем? Mostly just don't touch it because it goes up and down, but over 10, 20, 30 years for an investment or retirement, it's going to go way up. And this is what the basic people say, the Warren Buffetts of the world. That's the biggest, most successful investor. Да, он говорит, секрет в том, что когда вы инвестируете деньги, не нужно их вытаскивать, потому что стокинг может падать, может подниматься, падать, подниматься, но не нужно это трогать. И usually, in 10-20 years... It will double, triple. Да, он говорит, 10-20 лет, и деньги будут работать. У нас с ним, like I'm saying, we have that account together. How long you have yours? I've had accounts for 25 years. Он говорит, и он инвестирует уже 25 лет, и поэтому у него уже давно. Biggest regret, and that's the most best advice anybody can have. You invest early because it's compound interest. Он говорит, самый лучший совет, который я могу дать, инвестируйте в начале вашей жизни. All the stocks pay you every year. They pay you a dividend. Да. So they pay you money back, and you get more shares back. Каждый год вы получаете деньги от этих компаний, да. And it grows and grows and grows over the years. You get more and more shares, and the share prices go up. Да. It might go down, but over time, like Microsoft, they're like tenfold. Да. 10 years ago, shares were $50. Now they're $350. Он говорит, например, Microsoft 10 лет назад они стоили $50, сейчас $350 за share. And Coca-Cola is not going anywhere, so they pay a little bit every year. Да. Goes up a little bit over a year, but over a long time, it's like a gradual. And it doubles and doubles and doubles. Компания как Coca-Cola, они не платят много, но зато, если это долгосрочное, на годы, то вы получаете хорошую инвестицию. Вот, видите, поэтому это очень важно инвестировать. И я вчера уже вам говорила об этом, но хочу еще раз напомнить про Егора Арсланова. У него мастер-класс
бесплатный мастер-класс. Я оставлю ссылки под этим видео. Инвестировать — это реально очень важно, особенно в наше время. Но многие люди не знают, как инвестировать, как обращаться с деньгами, чтобы деньги работали на вас. Пожалуйста, не смотрите на это как рекламу. Я реально хочу, чтобы люди обучались, чтобы у людей была информация, чтобы они грамотно подходили к вопросу с деньгами. Потому что это важно в наше время. Если вы хотите научиться, как сохранять деньги, как инвестировать, обезопасить свое будущее, подписывайтесь на бесплатный курс Егора Арсланова. Ссылки будут под описанием. Так, мои хорошие, я хотела вам показать омолаживающий скраб, а также крем для лица. Это шикарный крем, давайте я вам покажу, вы будете просто в восторге. Значит, берем 1 столовую ложку кофе, добавляем чайную ложку оливкового масла и также чайную ложку кокосового масла. Все это хорошенько перемешиваем. И, в принципе, вот, скраб уже готов. Кофе стимулирует выработку коллагена, который борется с морщинами. Наносите круговыми движениями на лицо и где-то массируете минуту. Минуту или две минуты. Вот таким вот образом. Конечно, не трите лицо. Все это должно проходить очень нежно, потому что лицо у нас нежное. Такими вот небольшими круговыми движениями. Я показываю на руке, потому что на лице сейчас показывать нету времени. И минуту две массируете и смываете теплой водой. Второй этап — это крем. Значит, добавляем столовую ложку кофе, полстакана воды, мешаем и отправляем на огонь до кипения. Кипятим где-то минуты три. Теперь снимаем с огня и оставляем до остывания. Обязательно нужно профильтровать кофе, но я забыла добавить ватные диски. Обязательно добавьте ватные диски, иначе крупинки кофе попадут в смесь. Добавляем 1 столовую ложку кукурузного крахмала, хорошенько это перемешиваем и отправляем в кастрюлю. Теперь на медленном огне будем, не переставая, эту смесь мешать до загустения. Это очень важно, не оставляйте смесь, пожалуйста. Мешайте, мешайте вот до такой вот консистенции. Перекладываем смесь в какую-то емкость. У нас должно получиться вот где-то полстакана этого крема. Теперь берем гель алоэ. У меня органик, я оставлю ссылки под видео, кто хочет купить именно то, что я использовала. 1 столовую ложку. Затем добавляем витамин Е. Можете в капсулах, можете вот как у меня в жидком виде. Значит, 2-3 капли, не более. И хорошенько эту смесь перемешиваем. Вот такой крем у нас получился, сливочный. Шикарный крем, вы увидите результат уже с первого использования. Используйте крем каждый день перед сном. И можете хранить в холодильнике до 7 дней. Мне этот крем очень нравится, я этот крем, рецепт уже знаю очень давно. Единственное, я почему-то его забросила, вот сейчас вспомнила про него и решила снова использовать. И, пожалуйста, напишите, какие у вас результаты. Спасибо.